Ну что, первое, хотел бы сказать, поздравить звезду с победой, с победой заслуженной. В принципе, всю игру команда Кировограда контролировала ход поединка. Мы немножко испугались, как таковой игры не получилось. В перерыве я ребят предупреждал, что надо все-таки находить моменты и создавать контр-игру. Но не получилось. Сегодня звезда нас просто переиграла и в чистую переиграла. Поэтому, в принципе, сказать мне больше так нечего. Будем дальше работать. Дальше работать. А Кировоград поздравляю с заслуженной победой. Спасибо. Ваши вопросы, коллеги, уважаемые. А какие задачи перед командой стоят на этот сезон? Все-таки руководство наверняка ставило. Какие-то минимальные задачи Ну, минимальная задача у нас быть в десятке. В десятке. В принципе, костяк команды остался, который работал и играл во второй лиге. В принципе, с корабля на бал очень тяжело. Команды все-таки в первой лиге укомплектованы лучше, чем во второй. И немножко класс другой, быстро работая с мячом и все остальное. Поэтому нам надо время, нам надо время, чтобы можно было конкурировать, скажем, с ведущими командами первой лиги. Спасибо. Игорь Михайлович, вы сказали, что ваши ребята испугались. Это следствие игры. с... Звезды или же это мандраж все-таки перед фаворитом? Ой, да, это, наверное, все вместе. Это, наверное, все вместе. Потому что, ну, я, ребят, призывал, что надо работать, не бояться, играть. Счет может быть любой. Я предупреждал перед игрой. Можно проиграть, но проиграть достойно. Сегодня, в принципе, борьбы не получилось. Борьбы не получилось. Мы прижались своим воротам. Все время отбивались. Поэтому, я думаю, такой и результат. Понятно. Я понимаю, что настроение не самое лучшее, но все-таки скажите, насколько вам приятно приезжать в Кировоград? Конечно, всегда приятно возвращаться в тот город, в котором играл. И меня просто радует одно, что в Кировограде есть футбол, есть команда. Тогда, когда мы играли и выходили в эту высшую лигу, нас просто никто не поддержал. И на определенное время в Кировограде футбол исчез. Не хотелось бы, чтобы это повторялось. И все-таки хотелось бы, чтобы те задачи, которые перед командой ставят, они выполнялись. И чтобы все помогали этой команде. Я просто желаю Зирке выйти в премьер-лигу. Я думаю, что этого хотят все и руководители, и болельщики. А скажите сами футболисты. По, по потенциалу наша команда способна решить такие задачи, вот то, что вы увидели. Ну, что если вы... будут играть так, как сегодня, я думаю, Конечно. что способны. Спасибо большое. Спасибо большое. Я хочу традиционно уже начать свою пресс-конференцию со словами благодарности болельщиков, которые нас поддерживали в этом матче. Очень приятно было играть при такой атмосфере. Несмотря на то, что была жаркая погода, то есть все равно пришли. Много людей поддержали нас. Нам это было очень важно, так как мы в первой домашней игре все-таки не показали той игры, которой бы мы хотели. И болельщики тоже, я думаю, хотели немножко другого результата игры. Сегодня ребята сполна, я думаю, реабилитировались, показали достаточно и содержательную игру, выполнили практически всю установку, которую им давали, и добились, я думаю, закономерного результата, который сегодня был на табло. Поэтому в целом, ну, я думаю, что игра нам удалась, если где-то в первом тайме немножко была скомкана. Ну и соперник все-таки на сегодняшний день, вы видите, что в этом сезоне 2015-2016 года они сыграли три игры с учетом Кубка. Одна ничья и две победы. То есть это много говорит. И плюс тому, что они очень много забивали, мало пропускали. Мы где-то изучали этого соперника. Думаю, что нам удалось в целом справиться с их сильными сторонами. Вопросы, коллеги? Сергей Дмитриевич, ожидали от соперника такой откровенно закрытой игры, игры на ничью? Я так понял, что они приехали, потому что когда вратарь считанные разы вступает в игру нашей команды, это, это бывает редко. Ну, в целом, да, мы смотрели э, ну, предыдущие игры Черкасского Днепра, у них игра, в принципе, строится от обороны, и мы, в принципе, были... Уверены в том, что и в игре в, Киров... ну, в Кировограде они тоже будут играть строго от обороны, ждать своего шанса где-то на контратаке, имея впереди быстрого нападающего. Мы думали, что Качер все-таки будет играть с первых минут ну, это уже их тренерская, скажем, заготовка была. Плюс тому, что мы знали, что они хорошо используют свои сильные качества. Это игру на втором этаже, стандартные положения. На сегодняшний день, в сегодняшней игре мы, в принципе, справились с их высокорослыми игроками. И там вот где-то, может быть, критика была насчет вот Ярика Ковацова. Вот сегодня, я думаю, что он своей игрой доказал, что он не зря в нашей команде. И в целом он отлично влился в коллектив и в игровые качества. вот И в ближайшее время мы ждем этого и от Саша Деревчинского. Я думаю, что я уверен в том, что эти люди будут э, только, скажем, качественно усиливать нам конкуренцию среди всех остальных игроков. Отсутствие Кучеренко сегодня связано с микротравмой. Да. Саша в игре в Комсомольске получил травму, мы не захотели ним рисковать, то есть еще впереди достаточно много игр. У нас сейчас игра выездная с суммами, которые сегодня там крупно, по-моему, обыграли 4-0 на выезде. И потом за 8 дней нам придется сыграть 3 тяжелые игры с учетом кубка, то есть через два на третий там игры, поэтому я думаю, что здесь какая-то ротация нам все равно нужна будет. Один-два человека свежесть нам нужна.